Всем привет, друзья! Сегодня я вам расскажу про один канал. Называется он World of Cartoons и 3 икса. На нем снимаются очень любимые ваши мультфильмы «Удивительный мир Гамбола». Он очень популярный среди всех. Пишите интересные комментарии, чтобы он продолжал свои... Ну, вы поняли уже. Подписывайтесь на его канал, ставьте колокольчик и поставьте каждому видео лайк. А сейчас мы с вами будем играть в игру «Леди Баг» и Суперкот. Вот. Канал Crazy от компании Crazy Labs. Она, кроме Леди Баг, выпускала игру «Мошенник Том 3», «Мошенник Том 2». Ну, вы знаете эту игру. Сейчас, сколько тебе лет? Мне 11. Так, принять. Да, и ужасно ее нарисовали. И вообще накрутите в другую сторону. О, это Суперкот же. Так. О нет, новый герой. Кажется, в одной поселился Кума. Да, это реклама. Закрыть.
Ну, не его подумали. Крутая игра, на мой взгляд. Паперик есть, дискорд. Первый уровень классный. Потом, как бы, нужно фотографировать, там бла-бла. Ну, как же справиться наш суперкот? За лаперик есть, дискорд, ну, и супер так. Да, наверное, бороться до конца. Кто там? Кто там? Кто там? Привет. А вот шахту вводить. 7:45. Ой, 9:45. 7:45. 7:45, короче. Пойдем. Да они просто тупые. Это... Как могли вообще самые официальные игры такое создать? Ну ладно. Ну и кот, ну ладно, умеет прыгать даже. Вообще, как он нарисован-то? То есть... Ладно, короче, я заканчиваю видео. Всем пока. И подписывайтесь на мой канал, ставьте колокольчик. Не забывайте, подписывайтесь на мой второй канал, что я снимаю про, может быть, про некоторые игры, но снимала я там про даже про Стар против Синька, как, наверное, вы смотрели это видео. Еще очень прикольное видео. Ну ладно, с вами писатель. Всем пока-пока.